Здравствуйте, мои дорогие рисующие друзья! Сегодня я подготавливаю материал для дальнейшей работы в смешанной технике. У меня появился такой замечательный материал, как жидкий уголь. Я им писала пару-тройку месяцев последних. Портреты, пейзажи, всякие интересные вещи новые. Я подумала взять свои материалы черного цвета, ими редко пользуюсь. Мне интересно разобраться, как впитывается в бумагу слой краски. Водорастворимый уголь. Гуашь фирмы Карандаш. Гуашь фирмы Мастер-класс. А это раритет гуашь советских времен, Ленинград. Также в эксперименте будут участвовать сухие материалы, прессованный уголь и древесный. После нанесения на лист буду пробовать смывать это с листа и смотреть, насколько глубоко это в бумагу зашло. Самый свежий из моих материалов — это сухой уголь, гуашь. И сухая гуашь фирмы Карандаш. Как обычно в работе бывает, что краска полежит на листе, а потом нужно ее смывать. Сейчас я обнаружила, что 3 черных у меня разные по теплохолодности. Что-то более теплое, что-то более холодное. Это прессованный уголь. Вот его сразу пробую размыть, он же у меня сухой. По мокрому чуть добавляю плотности и размываю. Он отлично размывается. Сейчас я смачиваю лист водой, накладываю сверху древесный уголь. У меня остаток, маленький кусочек, поэтому занимает время этот процесс. Как он размывается, посмотрим. Тоже отлично размывается водой. Я обнаружила снова разницу в теплохолодности. Древесный уголь холоднее, а прессованный теплее. Смачиваю лист и беру свою старую акварель. Она совершенно не показатель. То, что лежало в шкафу 30 лет, еще до этого давно было куплено. Сразу видно, что этот материал совсем слабый. Уже пора, наверное, выбросить эти краски. Пробую выбрать тон бумажным носовым платком. Вижу, что вот уголь сразу поддается на эту манипуляцию. Гуашь не очень. Следующая гуашь тоже так. Уже получается, что в слои бумаги вошел пигмент. Прессованный уголь к этому моменту высох, так немного размочила водой, но все равно его нельзя выбрать. С древесным углем дела обстоят чуть лучше. Он вообще светлее по тону сразу изначально. Ну и акварель. Вообще тут нечего делать, она и сама по себе не плотная, выбирается проще. Итак, что же у меня с водорастворимыми материалами на данный момент? Они немножко постояли, впитались в бумагу. Намачиваю все свои полоски. Беру мастихин и ребром пытаюсь снять. Да, это портит волокна бумаги, но вместе с этим мне нужно было узнать, что произойдет, если я вот таким образом отодвигаю пигмент с бумаги. Вытираю мастихин, пробую сделать то же самое снова, мочу лист и снова пытаюсь снять пигмент. Убираю излишки воды бумагой. Представляю, как ужаснулись бы акварелисты моему
эксперименту, но меня интересуют фактуры, которые получаются от того, что впитывается пигмент в бумагу. Можно видеть, что водорастворимый уголь вымывается лучше всего с листа. Сухие угли, ну так себе, на уровне гуаши, ну а о старой акварели, наверное, не стоит говорить. Сегодняшнее видео получается очень длинным, но я считаю, что стоит продолжить. В видео я размещаю фотореференс и по нему сделаю несколько композиций. Потом из них я выберу и буду работать дальше в смешанной технике, но уже в другом видео. Наверное, здесь мало интересного, это просто поиск композиции, где-то темное пятно, герань, ваза герани и сами цветы. Где-то я оставляю больше света на стене, где-то меньше. В общем-то, делаю 5 композиций. Мне любопытно, будете ли вы рисовать со мной. Поделитесь, пожалуйста, своими планами. Не забудьте писать комментарии, ставить лайк. Подписывайтесь, кто еще не со мной. Спасибо. Надеюсь, вы с пользой провели время. До свидания.